Да, и на старуху бывает проруха, как сказала польская красавица Инга Зе Йонг после недели замужества за Колей Остенбахеном. Помните эту цитату из Ильфа Петрова? Этой цитатой я хотел бы извиниться перед вами за тот небольшой перерыв, который я вынужденно из-за форс-мажорных обстоятельств устроил в нашем 30-дневном периоде, который посвящен изучению французского языка с чтения. Мы с вами читали и практически были у финала, но, как это часто случается на самой финишной прямой, иногда возникают обстоятельства, которые являются следствием непреодолимой силы. Таковые произошли и со мной, и в этот момент времени я вновь перед вами для того, чтобы закончить начатое. В любом случае, целеустремленность — это не тогда, когда мы добиваемся обязательно в тот момент времени, когда мы этого хотели, но добиваемся. Помните, еще раз возвращаясь к знаменитому высказыванию Уильяма Черчилля, удачи, неудачи, провалы не окончательны и не фатальны, но и успехи, соответственно, и победа не окончательны. Все, что имеет значение, мужество продолжать. Поэтому я рад приветствовать всех людей, которые намерены продолжать и которые хотят завершить курс, посвященный французскому языку. Я очень надеюсь, что вы не теряли времени, которое было у вас в этой паузе, для того, чтобы еще раз и еще раз отточить звуки, еще раз отработать звукопроизводительные навыки, которые мы с вами формировали все эти 27 дней, 27 встреч, 27 видеоуроков, для того, чтобы плавно перейти к сегодняшнему 28-му видеоуроку, видеообращению, которое будет связано с французским чтением. Помните, зачем мы это делаем? Для того, чтобы читать хорошо по-французски, необходимо регулярно тренироваться, выделять для этого 15 минут в день. В любом случае, отметьте то время, которое для вас возможно. Время, в котором мы сегодня с вами будем находиться с французским языком, тоже будет не более 15 минут и будет посвящено только чтению. Вначале мы должны уметь правильно читать, освоив основу цивилизации, письменность и правильное ее чтение, восприятие и проговаривание, мы можем двигаться дальше в сторону настоящего французского, сделав до этого таким образом предварительную, фундаментальную, основополагающую базу, необходимую нам для создания языка, а не просто временных, скользящих, эфемерных речевых навыков. Можно запомнить пару-тройку выражений из разговорника, чтобы они потом всегда улетучились. Поверьте, я изучал осетинский, южный, северный, киргизский, армянский и другие языки на уровне речи, потому что письменность языков я не трогал. И эти выражения каким-то образом остались у меня в голове благодаря использованию в тех или иных ситуациях. Саламат табар, саламат такхалин, паревцес, есть, ну и так далее. Дело в том, что основа — это язык. Именно поэтому я призываю вас читать. А сегодня мы с вами читаем 28-й урок. Больше отвлекаться не будем. Поехали. Да, кстати, хочу поздравить вас. Сегодня мы читаем урок, который располагается в книге Поповой и Казаковой на 493 страничке, 28, сразу из знаменитой книги Ги де Мопассана. Да-да-да, друзья, вы уже умеете читать произведение в подлиннике. Подлинник французского классика Мопассана сегодня читаем мы. И фильм «Бель-Ами», который пошел на экран с Робертом Паттинсоном, с подергивающейся губой вампира из саги, на самом деле только в этом смысле добавил популярности знаменитому произведению «Милый друг», которое очень часто теперь уже с обложкой из Паттинсона можно встретить в метро на руках у девушек. Мы сегодня будем читать с вами из оригинала и гордиться тем, что умеем делать это. Nous sommes déjà fiers de pouvoir lire dans le texte. Bienvenue dans la leçon du français consacrée à la lecture. Итак, Жорж Дюруа devient journaliste. Методическое руководство к сегодняшнему уроку — это еще раз внимательно отследить, поскольку мы то, что называется rafraîchissons, обновляем наши звуки, затем, как правильно произносить особенность звукового ряда на примере классического литературного произведения, следя за артикуляцией. Внимание на артикуляцию. Я буду читать помедленнее, как вы просили. Georges Duroy dormit mal. Tant il voulait voir imprimer son article. Et dès que le jour parut, il se leva et alla à la gare Saint-Lazare, car il savait que la vie française y arriverait plus tôt que dans son quartier. Comme la boutique était encore fermée, il se promena sur le trottoir. Il vit arriver la marchande qui ouvrit sa boutique, puis il aperçut un homme qui portait sur sa tête un tas de journaux. Il se précipita, mais la vie française n'y était pas. Une peur le saisit. Si on avait remis au lendemain les souvenirs d'un chasseur d'Afrique, ou si, par hasard,
l'article n'avait pas plu au dernier moment au patron. En revenant vers le kiosque, il s'aperçut qu'on vendait le journal. Il se précipita, jeta les 3 sous, déplia le journal et parcourut les titres de la première page. Rien. Son cœur se mit à battre. Il ouvrit la feuille et il lut avec émotion au bas d'une colonne. Georges Duroy, ça y était. Quelle joie! Il se mit à marcher sans penser, le journal à la main. Il avait envie d'arrêter les passants pour leur dire « Achetez ça, achetez ça !» Il y a un article de moi et de crier comme font les vendeurs de journaux le soir sur les boulevards. Lisez La Vie française, lisez l'article de Georges Duroy, Les souvenirs d'un chasseur d'Afrique. Et tout à coup, il éprouva le désir de lire lui-même cet article, de le lire dans un endroit public, bien en vue. Il entra dans un café et demanda un rhum. Puis il appela « Garçon, donnez-moi La Vie française !» Un homme accourut. « Nous ne l'avons pas, monsieur !» Duroy déclara d'un ton furieux. « En voilà une boîte! Alors, allez me l'acheter !» Le garçon y courut, la rapporta. Duroy se mit à lire son article et plusieurs fois il dit très haut, très bien, pour attirer l'attention des voisins et leur donner le désir de savoir ce qu'il y avait dans cette feuille. Puis il la laissa sur la table en s'en allant. Le patron le rappela. « Monsieur, vous oubliez votre journal !» Et Duroy répondit. « Je vous le laisse, je l'ai lu. Il y a là d'ailleurs aujourd'hui une chose très intéressante. » Il ne dit pas quelle était cette chose, mais il vit, en s'en allant, un de ses voisins prendre La Vie française sur la table où il l'avait laissée. Il pensa. Que vais-je faire maintenant? Et il décida d'aller à son bureau, toucher son mois et donner sa démission. Il était content d'avance de l'effet que cela produirait sur son chef et ses collègues. Il marchait lentement pour ne pas arriver avant 9h30 parce que la caisse n'ouvrait qu'à 10h. Duroy alla d'abord chercher ses 118 francs 25 centimes. Puis, il entra dans la vaste salle de travail où il avait déjà passé tant de jours. En le voyant, le sous-chef, M. Potel, l'appela. « Ah, c'est vous, monsieur Duroy ?» Le chef vous a déjà demandé plusieurs fois. Il est mécontent de votre absence. Duroy, qui était debout au milieu du bureau, répondit d'une voix forte. « Je m'en fiche un peu, par exemple. » Les employés furent stupéfaits. On entendait voler les mouches. Le sous-chef demanda avec hésitation. « Vous avez dit ?»« J'ai dit que je m'en fichais un peu. Je ne viens aujourd'hui que pour donner ma démission. Je suis entré comme rédacteur à La Vie française avec 500 francs par mois.
J'y ai même débuté ce matin. Les faits étaient complets. Personne ne bougeait. Du roi sortit pour aller trouver le chef qui s'écria en l'apercevant. « Ah, vous voilà! Vous savez que je ne veux pas. » L'employé l'interrompit. « J'en ai assez de votre boutique. J'ai débuté ce matin dans le journalisme où on me fait une très belle position. J'ai bien l'honneur de vous saluer. » Et il sortit. Il était vengé. Дорогие друзья, это было чтение текста, первого текста нашего 28-го дня. Сегодня я обращаю ваше внимание, еще раз акцент был сделан на то, чтобы обновить представление, как правильно произносить французские звуки. Так читать текст, как я сейчас читал, с точки зрения его текста в ритме, мелодики французского языка делать не нужно. Сейчас был акцент исключительно на том, как правильно произносить. Хотя читал достаточно ритмично, не совсем медленно. Разумеется, мы уже на 28-м уроке, если необходимо, возвращайтесь к урокам, которые были до этого, для того, чтобы еще раз и еще раз отчитывать, для того, чтобы легче воспринимать информацию уже более объемного текста. Это уже оригинал, мы к нему подошли, еще раз сердечно вас с этим поздравляю. Мы читаем тексты в оригинале, делаем это правильно, я уверен. Тем не менее, как мы уже много раз говорили, мы об этом еще будем говорить, потому что это очень важная часть французского языка в рамках чтения, это делать наши фразы безотрывными, то есть не делать наших так называемых русских топорных обрезаний таких текста. Мы делим фразу, потому что мы знаем, у нас свободный синтаксис. Петя идет в кино идет Петя и так далее. Во французском языке все упорядочено, и поэтому нужно одной фразочкой читать. Il ne dit pas quelle était cette chose, mais il vient s'en allant, un de ses voisins prendre la vie française sur la table où il l'avait laissée. То есть какие-то моменты мы можем сделать остановку в синтагме, когда конец смыслового куска уже наступил, но в данный момент времени весь текст, то есть я делал паузы в разных местах, часто после каждого слова, для того, чтобы еще раз помочь вам правильно сфокусировать внимание на особенности французского произношения. Итак, добро пожаловать вновь, я хочу, извинившись перед вами, сказать, в уроки французского языка, которые в этот раз обязательно будут завершены. Мы 30 дней занимаемся французским, мы вновь приступили к тому, чтобы продолжать изучать французский через чтение, и вас уже ждут успехи, потому что вы их уже имеете. Дорогие друзья, спасибо вам за то, что вы такие целеустремленные, продолжайте в том же духе, и главное, учите французский.